Камиль Каро «Порыв ветра». На картине изображена маленькая женская фигура, идущая навстречу сильному ветру. Даже при беглом взгляде мы испытываем противоречивые чувства, тревогу за путницу и одновременно уверенность в благополучном исходе ее приключения. Что побуждает нас к таким впечатлениям? Очевидный контраст – хрупкая женщина и нависающие деревья. Большая форма доминирует над маленькой. Мы чувствуем неотвратимую опасность. Изогнувшиеся ветви дают прочувствовать силу ветра, которому вынужден противостоять герой картины. Тогда откуда же ощущение светлой надежды, исходящей от картины? Проложим ось времени, и мы увидим, что между деревьями перед персонажем проглядывает небольшое светлое пространство чистого горизонта. Несмотря на то, что согласно перспективе картины оно находится за его спиной, мы понимаем, такое же непростое, но светлое будущее есть и у героини картины. Она устремлена туда. Неоднородное небо, светлеющее к горизонту, создает впечатление об уходящих раскатах грома. Ненастье скоро пройдет. Художникам романтической школы свойственно выражать свои идеи через противостояние человека силам природы. Картина становится метафорой судьбы человека, несущего груз своей ответственности, о светлой цели и препятствиях на пути к ней. Проведем небольшой визуальный эксперимент. Обозначив стрелкой направление спутника, сделаем ее симметричное отображение. Можно убедиться, ее пересечение совпадает с осью картины, а вторая стрелка указывает на просвет между деревьями. Очевидно, это взгляд самого художника, а вместе с ним и зрителя. А значит, картина дает надежду не только одинокой героине изображенного сюжета, но и каждому из нас. Деревья перестают быть мрачной нависающей угрозой и становятся защитой от ветра. И именно среди них спасительный просвет. Пейзажная зарисовка превратилась в притчу о личной воле, победе над страхами и преодолении на пути к цели жизни. Полную информацию о видеокурсе «Секреты кино», а также дополнительные статьи и видео вы найдете на сайте videotrain.ru по ссылкам в описании. Подписывайтесь на видеоканал «Секреты кино». Уроки для тех, кто хочет снимать кино лучше всех. С вами был Саид Абишев. Удачи и всего доброго.